Альхамдулиллахи Раббил Алямин. Вассалату вассаляму аля ашрафил анбияи валь мурсалин аля набийна Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям. Дорогие мои телезрители, сегодня мы пройдем удивительный хадис, где пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассаляма сказал: «Ида атаса ахадукум фальякуль альхамду лилля». Когда один из вас чихает, то пусть скажет альхамдулилля. То есть, когда кто-то из вас чихнул, то пусть скажет такие слова, как альхамду лилля. Вся хвала принадлежит только одному лишь Аллаху. Итак, давайте разберем этот хадис. И, как всегда, нам помогают в нашем уроке суаль и таджуб. Тук-тук-тук. Ассаляму алейкум. Ва алейкум ассалям. Кто там пришел? Кто там стучится в дверь? Это я, Суаль. Открывай дверь. Таджуб открывай, я к тебе пришел в гости. Хорошо, открываю. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Таджуб. Ва алейкум ассалям ва рахматуллахи ва баракатух. Суаль. А что это у тебя так темно? О, Таджуб. Да, у меня здесь темно. Это я специально окошко закрыл. А что это у тебя здесь так холодно? О, Таджуб. Да, у меня здесь включен кондиционер. Смотри, какой холод. Очень сильный холод у тебя, здесь можно заболеть. Ну-ка давай открывай окошко, выключи кондиционер. Нужно, чтобы здесь лучи солнца были, чтобы здесь было светло и тепло. А иначе можно заболеть. Темно и холодно, это вообще прям... Я не люблю такую обстановку. Хорошо, Суаль. Сейчас я сделаю, как ты попросил. Ну как тебе? Машаллах, какая красивая комната, а ты тут выключил свет. Еще кондиционер включил, холодно и темно. Смотри, какой ты здесь ремонт провел. Стены какие у тебя красивые. Да, я здесь ремонт сделал. Я тут такой хороший ремонт сделал, что... Вообще! Ага, ты чихнул, Таджуб. Да, я чихнул. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Суаль и таджуб. Кто из вас чихнул? Это чихнул Таджуб. Ага, таджуб. Чихнул? Ты должен сказать альхамдулилля. Ты должен сказать альхамдулилля, потому что наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ида атаса ахадукум фальякуль альхамду лилля». Когда один из вас чихнул, то пусть скажет такие слова, как альхамдулилля. То пусть произнесет слова такие, великие слова альхамдулилля. Поистине, в чихании есть большая польза для нас. Когда человек чихает и еще восхваляет Всевышнего Аллаха, он получает за это награду. Поистине Аллах любит чихание, когда его раб чихает и воздает ему хвалу. Но он не любит, когда его раб зевает. Шайтан смеется над тем, кто зевает. Потому что зевание – это признак слабости, признак лени. Поэтому лучше чихайте и говорите альхамдулилля. И воздавайте хвалу Аллаху. А теперь давайте проведем этот урок. Таджуб чихает. Апчхе! Так, и теперь после чихания ты должен сразу сказать альхамдулилля. Альхамдулилля! После того, как ты чихнул, таджуб, ты должен сказать альхамдулилля. Альхамдулилля. После этого тот, кто услышал, что ты чихнул, должен сделать за тебя дуа и сказать «Ярхамукаллах». Ярхамукаллах. Теперь ты, таджуб, должен сказать «Яхдикумуллах». Яхдикумуллах. Ва юслиху балякум. Ва юслиху балякум. Правильно. Пришел хадис от нашего пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, анин набийи, саллаллаху алейхи вассалям, каля:
от пророка, да благословит его Аллах и да приветствует, который сказал: «Ида атаса ахадукум фальякуль альхамдулилля». Когда кто-то из вас чихнул, то пусть скажет альхамдулилля. «Вальякуль лаху ахуху», и пусть скажет ему его брат, ау сахибуху, или его приятель, ярхамукаллах. Пусть сделает такое дуа: да помилует тебя Аллах, ярхамукаллах. Фаида каля лаху ярхамукаллах, и когда ему скажет ярхамукаллах, да помилует тебя Аллах, фальякуль, то пусть скажет: яхдикумуллаху ва юслиху балякум, да наставит Аллах вас на прямой путь и исправит все ваши дела. Раваху аль-Бухари. Привел хадис имам аль-Бухари. Смотрите, когда один из вас чихнул, то пусть скажет альхамдулилля. Те, кто его услышали, должны сказать ему ярхамукаллах. Если ему сказали ярхамукаллах, то он должен ответить: яхдикумуллах ва юслиху балякум. Все понял. Теперь я понял этот урок. Ну хорошо, Тааджуб, давай, увидимся с тобой. Хорошо. Ну давай, ассаляму алейкум. Ва алейкум ассалям ва рахматуллахи ва баракатух. Апчхи! Альхамдулилля. Ярхамукаллах. Яхдикумуллах ва юслиху балякум. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.